Перейдем к нашей ключевой теме, это зерновая сделка. Наташа, я, правда, хотел подойти с другой стороны, но оно как раз в унисон тому, в чем критикуют, вернее, в чем обвиняют сегодня президента. За время правления президента Зеленского, сейчас в среднем цена буханки где-то 40 гривен, по-моему. Там 38 есть, 42, 45, 36, 40 гривен. То есть доллар или евро. Когда Зеленский принял страну, цена буханки была где-то 25 гривен. Сейчас 40. Это рост почти в 2 раза. Теперь внимание. Самый крупный экспортер в мире риса, Индия, заявила, что до конца года они остановят экспорт 80% риса из своей страны. 80%. Рынки уже всполошились, потому что рис потребляется людьми в огромном количестве. Для многих это повседневная еда. 80%. А знаете почему? Чтобы накормить свое население. Совершенно верно. В Индии начал расти рис в цене. И господин Моди и его правительство приняло решение о том, что да не, подождите, как мы будем экспортировать свой рис, чтобы кормить кого-то, когда у нас рис растет в цене и становится недоступным. Причем у них качнулся рис в цене там что-то на граммы, условно там до 8%. У нас в 2 раза хлеб подорожал. Я привел этот пример специально, потому что то, что делает индийский премьер-министр, это действие государственника, который боится за свою страну и за свой народ и говорит: нет, мы не будем сейчас экспортировать рис, потому что у нас проблемы, у нас наши люди не могут или не смогут его купить. Это действие государственника. Когда ты видишь, что у тебя хлеб дорожает в 2 раза, экономика рушится, заработки у людей падают, сбережения испаряются, что ты должен делать? Должен, наверное, сделать все для того, чтобы товары первейшей необходимости не росли в цене. Тем более, когда у тебя для этого есть возможность. А возможность есть, Бог дал Украине последние годы урожай. В чем проблема сделать так, чтобы насытить свой внутренний рынок зерном, а стало быть хлебом, до такой степени, чтобы цены на хлеб пошли вниз? Так тебе же люди спасибо скажут, обычные люди. И ты сам скажешь: я принял страну с хлебом по такой цене, а сегодня такая. Это вот можно здесь провести параллель с газом. Понимаете, когда украинский газ вместо того, чтобы накачивать им украинского потребителя, продают куда-то, а нам рассказывают, что газа нет. Вот такая же ситуация и с хлебом. Почему он дорожает? Почему вы не сделали так, чтобы его не вывозить, а насытить максимально внутренний рынок зерном, мукой, хлебом и обеспечить сегодня не жирующее наше население нормально хотя бы вот такой едой? Но ведь этого не делается. Более того, делается все для того, чтобы вывести зерно из страны. Давайте по нашему принципу доказательности будем все адресовать объективным оценщикам. Допустим, нам рассказывают в ООН на трибунах там, и так далее, там подобное. Эрдогану рассказывают это. Зерно надо вывозить из Украины, чтобы накормить голодающие страны. То есть украинцев не надо накормить. Голодающие страны накормить. Хорошо, голодающие страны. Год вывозили зерно, вывозили. Оказалось, и сейчас это не я говорю, это говорит кто? Турецкий президент. Оказывается, 3% только из того, что вывезли, продали голодающим странам. Все остальное растворилось в Европе, Азии, в богатой Азии и в Америке. Так как так? Подождите. Мало того, что вы своих не кормите, вы еще и там условно в Африку ничего не даете. Что-то нет логики. Идем дальше. Что нам говорит Оклендский университет? Они специально исследовали ситуацию с землей. А вспомните, Зеленский стал президентом и пробил продажу украинской земли. Оклендский университет исследовал ситуацию с собственностью на украинскую землю и заявляет о том, что уже больше половины родючої землі української вже належить не Україні, не українським господарствам, а належить чи прямо, чи опосередковано, більше опосередковано иностранцам. И Оклендский университет, а потом ему вторит, по-моему, Кеннеди, а потом ему вторит Карлсон, они говорят о том, что основными бенефициарами являются Кернел, Каргил, перечисляются иные крупные иностранные корпорации, инвестиционные фонды, например, типа BlackRock. BlackRock, да. Да.
И тут тогда появляется ответ на вопрос, что кипиш такой стоит из-за того, что зерно надо вывести? И почему кипишуют американцы? Казалось бы, вы где? Вы там. Вы причем к украинскому зерну? Ну вы, ваше какое дело? Так вот какое. Все ясно, все просто. Опять же, мы с вами сейчас берем в деятелей или как угодно иностранцев. То есть это не наши с вами слова, это именно незаангажированное мнение. Вот ответы на вопросы, что происходит с этим вывозом. Но, повторюсь, для меня, как для человека, который хочет, чтобы страна осталась и в ней люди жили, важно, чтобы зерно в Украине осталось, чтобы им насытили местный рынок, чтобы люди не думали, как им булку эту купить. Вы, возможно, не знаете, но у нас порядка, точно половины пенсионеров получают пенсию до 4000 гривен. До 4000 гривен. Это 100 евро. 100 евро в месяц. То есть по всем критериям они за чертой бедности. И вот смотрите, 4000 гривен. Из них в лучшем случае 2000, в лучшем, я не знаю, как у них это получится, если они оформят субсидии, если им дадут, там же тоже при Зеленском субсидии срезали многим категориям граждан. Так вот, 2000 у них уходит в лучшем случае на коммунальные услуги, а я думаю, намного больше. А из остатка они должны купить этот самый хлеб по 40 гривен, молоко, о мясе уже не говорю. То есть работает система ускоренной помощи, ухода в мир иной. Это не Зеленский ее запустил, он ее продолжил, а его правительство особенно. А запущена она была еще при Порошенко. То есть, когда создаются такие условия, людей никто не убивает. Но в силу того, что у них не за что купить еду, лекарства, получить своевременную медицинскую помощь, помните в вашем эфире вопрос о разрушении медицинской системы для обычных граждан? Там отдохнуть, согреться в конце концов. Это все что делает? Ускоряет процессы старения, дряхления организма человеческого и гибели. Еще раз напомню цифру. Цифра украинского Госстата. За время правления Порошенко в Украине стало на 2 миллиона пенсионеров меньше. Что они, в Америку уехали все что ли? Или в Европу? Уж точно нет. Их просто не стало. Они ушли быстрее, чем должны были или могли бы. Я, возможно, очень резко и жестко высказываюсь по тем или иным майданным рожам, которые захватили страну и привели ее к такому упадку. Но я считаю, что те факты и те аргументы, которые я вам привел, говорят о том, что все они преступники. Преступники, обрекшие свой народ и свою страну на гибель. Злонамеренные преступники, осуществившие свою преступную деятельность, организовавшись в банды, в группы лиц, в организованные преступные группы, распределив роли, захватив должности, подмяв под себя ведомства, уничтожив суть этих ведомств, и так далее и тому подобное можно. Это уже на целое обвинительное заключение хватит того, о чем говорю, но это не сейчас, чуть позже.